Главная задача при лечении респираторного заболевания – освободить легкие от мокроты. В первые несколько дней она может накапливаться, вызывая сухой кашель. Но в дальнейшем секрет должен разжижаться и выводиться из организма. Пейте много жидкости, а именно чистую воду. Кашель заставляет организм терять больше жидкости из-за увеличения частоты дыхания, а в сочетании с жаром эти потери только усиливаются. Поддержание водного баланса защитит горло от появления першения, позволит сделать мокроту более жидкой и улучшит ваше состояние в целом. Как избавиться от кашля? Кашель возникает не только при заболеваниях дыхательной системы, но и при поражении других органов. Тимьян или чабрец избавляет от мокрого и сухого кашля. Он стимулирует двигательную активность ресничатого эпителия дыхательных путей, за счет чего увеличивает продукцию слизи, способствует уменьшению кашлевых приступов и вязкости мокроты. Из-за большой концентрации эфирных масел чабрец ценится в народной медицине за способность снимать спазмы и воспалительные процессы. При сухом кашле отвар оказывает бронхорасширяющее и отхаркивающее действие. Чабрец применяют при таких болезнях: пневмония, бронхит, трахеит, коклюш. Приготовленный чай уменьшит болезненное чувство в области горла и способствует мягкому отхождению мокроты. Во время простуды чабрец одновременно вылечит горло, устранит кашель и понизит температуру тела. Как приготовить отвар чабреца? Для этого в ковшике соедините 1 столовую ложку измельченного сухого чабреца и 200 мл питьевой воды. Сырье залить кипятком, настаивать до полного остывания. Остудить отвар до комнатной температуры под закрытой крышкой. Отфильтровать сквозь марлю или мелкое сито в подходящую емкость. Для избавления от сухого кашля перед приемом пищи выпивать 50 мл настоянного чабреца. Потребуется повторять лечение отваром до 5 раз в день. Помимо основного действия, чабрец производит легкий успокоительный эффект. Отвар можно давать по 1 столовой ложке детям перед сном, чтобы малыш меньше кашлял ночью.